Им погоня грозно дышала в спину, им в виски лупил перестук сердец. Мамы ложной речью была единой, из каких краев бы ни шел отец. Не остывший пепел в полях рассеян, невесомой плотью набиты рвы, а язык Давидов и Моисеев сотни лет был книжным, а не живым. Но тепло и кровь обретало слово, и погромы жертвам теряли счет, и дорога их выводила снова в Палестину, братцы, куда же еще? А гордыня лечится пресным тестом, бред, но с ним брели до краев земли, из местечек шли и искали место, и они, похоже, его нашли. Нет ненужных жертв, чтобы начать всего-то новый счет израилевых колен. И такие лица на старых фото, словно сам Господь их запечатлел. Кто-то дальний близкими не оплакан, не о нем ли слез не унять никак. И о всяком Якове, Зихрон Яков, чтобы был хоть где-нибудь на века.